Готель Редісон Блу Київ Поділ. Зніміть. Ну, Добрий день вам, хлопчики. Добро здоров'ю, дядечку! Який сміливий. А звідкиля це ти такий сміливий взявся, синку? З Києва? З самого Києва! І давно ти тут з Києва. Ну, ми, ми позавчора приїхали. <звати> Якщо ти позавчора з Києва, <звати> то чому на тобі наша форма? <звати> <звати> тобто як? Так от уже я кажу як. Хто і як тебе переодягнув у наше, коли в Києві москалі? Дядечку, щось я не розумію. Київ це українське місто. М -м -м. Що ти кажеш? І давно Київ став українським?

А цей хлопець часом не рідний брат твого Петра. Такий же дурнуватий. Дмитро Ступка, актор національного театру імені Івана Франка. Походить ізі славетної української акторської родини. Закінчив Київський національний університет театру кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого. В кіно знімається з 2007 року. З останніх фільмів, де грав Дмитро. Найбільш відомі ми з майбутнього. 2» серце на долоні. Дім, скажіть, будь ласка, недавно ви буквально закінчили зйомки В картине тени назабутых предков. Вы там играете главную роль. Расскажите, что это за роль, и что это за фильм такой? В общем, снимали все лето в Черновцах, Институт имени Федьковича снимали в Карпатах, в Каменце-Подольском. Съемки были на самом деле тяжелые очень, потому что были такие локации в Карпатах, куда обычная техника не может добраться. И у нас была смена там не то что 12 часов, бывало и по 15 часов смена. И где-то около 10-15 съемочных дней вообще были ночные. И мы поменяли просто, как маленькие дети, день, ночь. Ночью работали, днем спали. Вот. Ну, мой студент Ваня Романовский, молодой студент, который хочет привернуть к себе внимание красавицы университетской. У нее есть там парень. В общем, так получается, что парень там этой девушке изменил, и она обратила внимание на меня. И, значит, в один прекрасный день пропадает такой амулет с гарда который была передана университету при раскопках и один профессор с университета говорит что появились какие-то знаки у нас у нашей компании этих ребят которые там присутствовали он говорит вы едете в Карпат значит найдете там мульфара и он поможет вам снять это проклятие кто ты Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Спалила на гарячому. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги. Анжела любить поганих хлопців, а ця штука вп'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше. Романовский будет отвечать. За что? За развал империи. Вроде как банальная история, да, обычно вот мы смотрим фильмы ужастиков, да, какие-то там группа студентов едет куда-то в дом и их там всех, извините меня, убивают. Да. Ну, это как бы что-то в этом есть похожее, но на самом деле, как для Украины, как для первого кино, в принципе, может быть, потому что сюжет интересный постоянно экшен, action, action все быстро происходит ну, развиваются события красиво плюс очень большой плюс в этом кино сыграл большую роль это оператор из америки действительно там мужчина который знает как это все делается, который работал на сумерках и то есть действительно ты смотришь как работает то есть нашим есть чему поучиться у него. Як нам знайти чаклуната Радуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що? Я в лісі не можу. Де цей довбаний туалет? Ви чули те, що я? Это такое американское кино. Они просто э, сняли это все так качественно, что мы можем подумать, что оно про На самом деле оно наше. Наш проект украинский, все э, ну Действительно, ну взяли оператора, да, потому что он как бы знает, как это все делается, вот эти все пробежки, потому что он не был оператором-постановщиком в сумерках. Он как конкретно работал на Second юнит, это вторая команда, которые там снимали какие-то там пробежки, какие-то там трюки, ну, такого плана. А он уже в этом, как бы, варился в этой всей сфере и знает, как это делать. Вы открыли Браму в Самые туды, Карпатские чаклуны, колись отправили стародавние І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки. Які ще знаки? На мені нічого немає що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету, і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друг, ти нахрен друг, зрозумів мене! Знайдіть нащадка лісових чаклунів, віддайте йому скрижалі. Він спасе ваше життя. В цій картині вона така з большим хорошим бюджетом. Правильно? Ну, я бы не сказал, на самом деле. Я, я бы не сказал, на самом деле там все высасывали из пальца просто. С оператором договорились, он мечтал снять значит, кино в Европе, вот в нашей части Европы. Значит, пленку там покупали вообще на аукционе в Америке. То есть там что-то снимали какие-то фильмы, пленка осталась, и они эту пленку покупали с аукциона. В общем, как могли, так и работали. Большинство молодых людей, актеров вообще практически работали бесплатно, потому что они хотели себя проявить, они хотели сняться в кино, и поэтому там как бы о каких-то там гонорарах не может быть и речи. Поэтому все работали как дружная семья. Я Любомира знаю давно, мы хотели давно поработать, и он мне сразу подошел, сказал, Дима, как бы так и так, я небольшая студия, огромная, нет больших гонораров, но я хочу, чтобы ты снялся в фильме, там все, я ходил как бы на, раньше и на кастинги, мы с ним работали раньше на разных э, рекламных роликах. Ну, я как бы согласился, у меня на то время не было работы, в принципе. И почему не посниматься в нашем украинском проекте? Там мы из будущего снялся, там накричали, что какой-то антинационалист, в общем, там, и тому подобное. Общем, Вас это не обидело? Да нет особо. Если честно, мне настолько хотелось сняться в кино в полном метре с такими артистами, там, Катя Климова, Петренко, в общем, Краско, там, известные актеры. И я как бы особо не смотрел на сюжет, понимаете, как бы... Ты актер, мало ли что там, вот я как бы часто повторяюсь, ну, кто платит деньги, тот заказывает музыку, в принципе. Блин, в мене кровь течет, человек с кабана. Нема чем вытерты. Земли? А еще заражение крови. Тут <свист> достаточно! <Вытрейся. свист> <свист> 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 Вы счет дах брутикае! ты меня с москалем сплутал! Кто я туби! Ты, мамкин, сынулька, мне не сказали за тобой девицась, я и дивлюсь! Защит, кто за кем дивиться? Я очень жаждел просто сняться в кино. И все. Тем более, это был мой дебют в большом кино, и мне это очень нравилось. Я посмотрел, как там снимаются взрывы, вот как разбивается стекло. С виду оно настоящее. Берешь в руку, оно силиконовое. Оно не режет ничего. Как бы только с этих соображений. Вы родились в известной династии актерской. Ваш дедушка, ваш отец. У вас когда-нибудь были мысли вообще не уходить в актерскую профессию? Или вы с самого детства знаю, знали, я, что с самого вы будете детства, актером? Я как бы ну, вот, принимал участие в разных спектаклях, там, играл там, светлячков, там, в массовке выходил. Потом играл даже какую-то главную роль, «Смех и слезы Дон Кихота», Сечин ставил спектакль. Я там играл мальчика Андреса на протяжении всего спектакля, я был задействован. И как-то само собой, постоянно был там в театре, за кулисами, все это наблюдал. Мне было все интересно, я спрашивал "Говорю, у дедушки, слушай, а сколько это нужно артистов? Там, вот сколько их ну, в кино убивают? Я думал, что это все на самом деле. Он говорит, да нет, это все отдельно, натягивается тетива, там, допустим, в, в луке, там один кадр, потом другой. Вообще, я смотрел Эннииду, там был пожар, я сидел маленький за кулисами, там настолько они все там морали, кричали, дым красный свет, я вообще начал плакать. думаю, блин, пожар, я начал плакать. Мне все, Дима, Дима, успокойся, это не по-настоящему. Ну, как-то само собой затянула просто. Ну, я постоянно был на съемках с дедушкой, там ездил на огнем и мечом туда. Все как бы заинтересовало. Потом меня как-то отвернуло. Я себя решил попробовать диктор тогда ведущий программ в университете всего Поплавского культура. Ничего себе! Да, походил туда несколько лет, потом сразу понял, что это все так тоже не получится, там надо не news, history, какие-то выписки из газет, там Добрый день, як вас звати. Ну, почему-то мне это тоже потом разнравилось. И я поступил уже в, в Карпенко карова Но я учился в школе в 117-й обычной по 6 класс. Потом мне дедушка рассказал, что есть на Абалоне Киевская детская академия, где Чембуржи Махайло Иванович ректор. І там как бы с уклоном на мастерство актера, художника, там, балет. Ну и я поступил туда и учился, потом уже все остальное время там. А дедушка он вас всегда поддерживал вот в этом желании стать актером? Ну не было такого, что меня прям специально наталкивали на это, нет. Давали как бы свой выбор. Мама там хотела, чтобы я там был зубным врачом, а я не могу, я боюсь кровь. Я вижу кровь, мне неприятно. И тем более ковыряться у кого-то во рту, там что-то чинить зубы. Мне это не очень нравится. Поэтому как-то, я не знаю, само собой оно так получилось. Мне действительно стало интересно, как бы ты делаешь свою работу, получаешь удовольствие, плюс получаешь за это деньги. Почему нет? А вас никогда не смущало, что груз и тяжесть фамилии, что нужно всегда ее оправдывать? Это не то, чтобы меня смущало. Я, конечно, понимаю, что это есть, и всегда оно будет, всегда будут какие-то разговоры. Но я, если честно, научился уже закрывать на это глаза. Раньше я там мог переживать, там ночами не спать, там что-то где-то я прочитал в интернете, какой-то отзыв. Ой, все, ой, как это так. А потом я понимаю, что это всегда такое было. Как и про дедушку там писали, и, и про папу. И я на самом деле как бы стараюсь на это не обращать внимания. В вашем случае вообще фамилия, она помогает или она скорее? По-разному, на самом деле. По-разному. Иногда есть же есть есть, же столько людей, которые как бы положительно относятся, там, любят семью, да, уважают, а есть же такая же половина, может быть, и даже больше, которые там наоборот не любят. Ну, там слышат, там какая-то зависть у них сразу, какие-то там пререкания. Ну, по-разному. На самом деле, действительно по-разному. Там могут гаишника отпустить, да, там превысил скорость, там, он там прочитал, а там деду привет или папе, там, давай пока, только аккуратнее, я говорю, спасибо, спасибо, или я там в театр приглашу, элементарно, бывает наоборот, ага, не, иди сюда, сейчас мы тебя научим, как правильно ездить, иди, выпишем тебе протокол. А в случае с режиссерами? Которые приглашают в картины. Режиссеры есть такие, которые вообще там слышат фамилию Ступка, вообще не приглашают просто. Просто даже на пробы не зовут. Вот там, я знаю, какой-то запускался фильм, все молодые там, артисты моего возраста, там, и, э, все ходили на пробы на кастинг. Я не ходил вообще. То есть даже никто не позвонил, не сказал, там придите, там, попробуйте, что ли, там, или что -то такое. То есть тоже, вот как бы, по-разному. Бывает наоборот, э, пригласят, и кому-то интересно, да, о, внук, да, давайте посмотрим. Ну, здравствуйте, там, поговорили, что вы себе представляете, какие роли играли, там, вот, э, и снимаюсь, например, так. Ну, по-разному. ¡Tarás! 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 Вы в театре, правильно? Mm -hmm. В театре имени. Да, Франка. Да. Какая у вас занятость? В каких спектаклях играете? Ну, нормально. Я вот играю в театре Франка уже как, ну, тоже с детства. как бы. Ну, сейчас вот официально работаю два года. Раньше работал вообще внештатным сотрудником. Мне писал, платили только за разовые спектакли. Еще выступаю на разовых спектаклях в ТЮЗе, в театре на Липках. Ну, вот. Там мы играем в спектакль «Месяц деревни» по Тургеневу на русском языке. Играю роль Беляева. В театре сейчас я занят э, около четырех-пяти спектаклей. Ромео и Джульетта, э, потом Чайка по Чехову, потом Жена и Жена, опять же по рассказам Чехова, э, потом что же еще там? Женильба, э, гимм демократичной молоди. Ну есть такая солидная ну, занятость у вас. Ну то есть, а? ну, у меня где-то вот пять э, спектаклей в месяц, вот так театр для вас что-то особенное? Можете без театра прожить? Вот если, например, только сниматься в кино исключительно. Ну, во-первых, мы не в России, чтобы только сниматься в кино, потому что кино, может быть, сегодня оно есть, а завтра его нет. Поэтому театр просто как для меня, и как для моей семьи, это, в принципе, главное, потому что ты все время оттачиваешь свое мастерство, ты постоянно находишься в этой кухне, ты репетируешь, просто некоторые артисты уходят из театра, потому что да, у них есть там, вот у меня там много есть московских знакомых артистов, и они говорят, а зачем нам театр? Нам не надо. Там какая-то дедовщина, там еще что-то, там кому-то, там же тоже своя кухня в театре, какие-то там зависти, еще там что-то. Я там приезжаю в театр, сделал свою работу, я уехал. Я там не сижу, сплетнями не занимаюсь, ничего такого не делаю. И они говорят, зачем нам театр? Я из проекта в проект снимаюсь, там Тема Ткаченко у меня, Володя Ягович. Они вообще не знают, что это такое. Но это тоже плохо. Просто кино может закончиться, и все. А работа же нужна. Театр как бы на хлеб с маслом хватает. Ты ездишь, выступаешь. И для себя, чисто, для души это хорошо. Получаешь позитивные эмоции от зала, от зрителя. Мысли уехать, например, в Москву у вас никогда не возникало? Ой, я не, не знаю. Я бы с удовольствием, как вот дедушка в этом работал бы. Я жил бы в Украине, а ездил бы в Россию туда работать. Потому что тут как бы я уже привык. И, и семья, и знакомые, и Киев. Потому что сколько мы приезжали очень часто в Москву, ну, реально сумасшедший город. И вот так вот просто все взять, э, все бросить и поехать где-то там снимать какую-то коммунатушку за беснословные бабки, ну, как-то не очень хочется. И пока нет особых каких-то предложений. Если были какие-то предложения конкретные, да то можно так, ну, еще там съездить, попробоваться, потому что там действительно очень много проектов снимаются, очень много. Там у них сериалы, фильмы, один за одним. Да стукни ты по столу, ущипни своего женишка, растормоши его. Но это же вековая традиция, перед свадьбой устраивать мальчишку Так, так, так эй, завелся с полуоборота. Да, завелся, говорю, что думаю. Сань, пойди водички, успокойся. Нет, вы мне рот не закроете. Я не могу смотреть на его кислую физиономию. У меня проблема, и не знаю, что мне делать. Сволочь. Я провел такую титаническую работу. И что вместо благодарности взял и отморозился. Все, ты меня достал, успокойся. А я сам сделаю мальчишник. Люся, выходи за меня сам. В вашей биографии не так много киноролей. Почему? Ну, потому что мало-мало мало снимают, на самом деле. Ну ведь сейчас а, вроде как ситуация у, налаживается. У, папа, папа, у папы тоже особо немного. Он говорит, елки-палки, ну, вот сейчас вот проект, два года, говорит, вообще была тишина. Ну, он там уезжал на телевизионные шоу, там, на «Последний герой» и тому подобное. Но это все просто из-за того, что действительно у нас мало что снимают. А если, как правило, снимают, снимают россияне, у которых там свои главные герои, и если они даже что-нибудь снимают у нас здесь на территории Украины, то они ставят такие условия. Значит, их артисты играют главные роли, а наши все приглашаются на второстепенные роли, как гарнир какой-то. Ну и отсюда никуда не денешься. Но у нас уже потихоньку начинается это уже все развиваться. Уже появились там у нас агенты какие-то. У вас есть агент? Да. И начинаю, у меня был вообще агент в Москве. Там есть такое агентство 24. Но они что-то за полтора-два года мне вообще предлагали какой-то ситком. А в ситком я идти не хочу. И тут я себе сам нашел работу и не сообщил им а там, значит, как по договору нужно им платить какие-то деньги. Но опять же, если я сам себе нашел работу, и мне как-то было не прикольно им давать деньги. Думаю, что мне, я полтора года у них там в этом агентстве числюсь, они мне никакой работы не нашли. Я им не сказал, но они ж хитренькие, все узнали, позвонили, все, здравствуйте, вы там нарушили пункт такой-то, такой-то в договоре, мы сторгаем с вами договор. Я говорю, ну и хорошо. Ну и здесь появились у нас в Украине есть агенты, вот, и на самом деле вот уже нашли мне работу, я снимаюсь. Угу. Сейчас в а проекте. в чем вы сейчас снимаетесь? Киевский торт называется. Это что? Это полный метр фильм история одного дня: Эээ, два друга, значит, у них своя музыкальная группа. И мой друг провел девушку на вокзале, и мы тут встречаем девушку на вокзале, которая плачет. Мы к ней подходим, говорим, девушка, такое утро прекрасное, что случилось, что плачете? Она говорит, вот, я потеряла документы, я сегодня должна лететь в Америку на ПМЖ, я выиграла грин-карту, так и так. Ну, в общем, мы находим ей эти документы, сумку и дружимся с ней. Я там играю такого мальчика-дипломата, у меня кабриолет, там все как положено. Мы, значит, ездим по Киеву, показываем ей Киев. Она приехала из Гайсона. Это такой городок под Винницей, и она первый раз в Киеве. Ну и мы влюбляемся в нее вдвоем. И, ну, и такая интересная история наподобие фильма там, «Еду шагаю по Москве». В общем, история одного дня. Вот. Киевский торт там, конечно, завязан. Судя по тому, что у нас в Украине есть фестивали, на которых уже начинают показывать активно украинское кино. Вам поступают предложения от таких режиссеров, может быть, молодых, которые снимают, выигрывают какие-то питчинги, снимают какие-то такие свои авторские фильмы? Да, да, вот как бы звонили мне, я Работал там, один проект был Made in Ukraine, показывали на ТРК Украина к Дню Независимости. Вот, и там от режиссера, который я снимал, позвонил какой-то его друг-режиссер, и у них какие-то там задумки, они мне там прислали сценарий, все там, такое кино, и такое кино, и такое кино. Они спрашивали, буду ли я у них сниматься, чтобы подтвердить, потому что они только будут подавать это на рассмотрение государства, чтобы получить какие-то госденьги. До этого я снимался много раз у студентов, помогал студентам, они там снимали разные свои короткометражки, дипломные работы. Но это настолько сложно. Вот ты вот как бы идешь им навстречу, они еще в твоей машине будут камеры возить, свет возить, царапать салон в общем, на голову так садятся и, и ножки еще свесят. Я как бы с ними поработал, поработал, но я понял, что это тоже как бы труд. И тоже устаешь, и уже, как бы, если честно, ну, не хочется работать бесплатно просто. Они все хотят бесплатно. Вот снимитесь там бесплатно, вот там Бесплатно. Ребята, это же моя работа, сколько можно бесплатно сниматься. Биты! Нишисен! Франчайшов! Франчайшов! Нишисен! Что нужно изменить в Украине, на ваш взгляд? Что должно произойти, чтобы не заработала вот эта большая машина кинопроизводства? Пока не будет выделяться какой-то определенный бюджет, ничего этого не будет. Потому что в России у них есть конкретные, каждый год определенная сумма выделяется на кино. Это их Искусство. Они так и, и Россию рекламируют и все. И э, их кино по показывают и за границей и везде. Сейчас вот снимался с девочкой, вот дела Ангела, Яна студилина такая есть московская актриса. Она то в ранетке там снималась, то там так по сериалам Я говорю, Яна, как дела? Расскажи, что там у тебя в Москве? Она говорит, блин, не представляешь. Попала к Бондарчуку на Сталинград. Главная роль. Я говорю, ну супер. Они сейчас и в Штаты летят, и в Барселону летят, и там крутой проект, там Sony Picture завязанная. Голливуд завязан, трейлер сделан под Голливуд, вообще там на английском языке, в 3D там. показала мне фотографии, они в Питере построили целый город. Там реально миллионы долларов стоят просто с, сами декорации. Там вот эти все развалины, ну супер, просто супер. Я говорю, ну молодец, так держать. Вот, ну, я не знаю. Должны, вот я вот говорю, выделять сценарии, находить каких-то спонсоров и писать, писать сценарии, научиться. И может что-то будет. У вас, может быть, в семье есть какое-то такое золотое правило, может быть, какой-то определенный совет, который вам в свое время, может быть, давал дедушка или папа. Как быть, чего придерживаться, как жить? Говорил, что надо хорошо играть в театре, и все будет, все получится, на самом деле. Ну, вот, даже, я помню, бабуля рассказывала, дедушка, вот, когда приехали с Львова сюда в театр, он Сергею Данченко говорил, Сережа, ну пожалуйста, ну прибавь мне зарплату хоть какую-то, прибавь, пожалуйста. Он говорит, играй, Богдан, все будет. Просто надо работать, стараться, и должно все получиться, по идее. Ну и как бы обязательно должен быть фарт у артиста, Так нельзя. И, ну, то есть должен быть какой-то фарт, где-то должно вести. Случай и удачи. Да, да. Потому что действительно многие артисты, вот даже там папины-сверстники, вот они как и работали, и работают, и спиваются, грубо говоря, и не получают никаких званий. Вот как были артистами с выпуска, с поступления в театр, так он и артист, и ни, никак не растет. Я не знаю, от чего это зависит. А чего вы можете пожелать всем актерам и себе лично? Ну, терпение, прежде всего, и э, удачи. Удачи, стараться что-то делать, но ну, не сидеть э, сложа руки. Делать что-то, ходить, пробоваться на кастинге. Там. И не унывать. Ну да, да. Спасибо вам огромное. Спасибо.